Шалом, братья и сестры. Дух Святой меня перемещает меня сейчас на вот эту гору, которую я снимаю здесь, находясь во плоти, но мой дух уже находится там. Я вижу благословенную сестричку, которая сегодня полностью облечена в рубиновые одежды. Они как воинствующие на ней. И она мне говорит: смотри, я пришла от престола славы Отца. Отец будет открывать свою истину о семи ветрах, идущих из Крыма по всему лицу земли. Она взмахнула руками, и я увидел, как прямо высоко-высоко над горами несется большой-большой-большой ветер. Он полностью весь рубиновый. Он прямо искрится. И я вижу, как этот ветер захватывает нас и несет нас над всем Крымом. И благословенная сестра говорит мне: это ветер смирения. Тех, кто вошел в этот пост, кто смирил душу свою, этот ветер захватит и введет в долину откровений, покажет в духе долину плача, чтобы молитвы ходатаев имели плод, и увидевши долину плача, они молились с еще большим усердием, и Бог многих и многих спасет. И я начал чувствовать, как этот ветер, невозможно даже передать словами, как он прямо как обнимает меня, захватывает еще больше и больше. И я вижу, как мы перемещаемся сейчас еще больше и больше, выше и выше к небесам. И я слышу торжественные песни прославления. И вижу, как облако свидетелей, оно прямо надвигается на нас. И вижу, что рубиновый ветер, ветер смирения, он начинает танцевать прямо на облаке свидетелей. И я слышу глаз из этого ветра. Все, кто находятся здесь, на облаке свидетелей, они вкусили плод смирения сполна. Они видели в духе долину плача, а некоторые прошли физически. И ходатайство их передо мною, говорит Отец Небесный, имело плод праведности. Рубиновый ветер начал нас нежно и спокойно опускать на то место, с которого он нас забрал с благословенной сестрой. Благословенная сестра начала говорить со мной и говорит: это ветер первый, ветер смирения, рубиновый ветер смирения. Он захватит каждого, кто вошел в этот пост. Глубокие тайны небесных откровений будут открываться в этой земле во время этого поста. И они будут сходить на тех людей, кто вошел в пост за Крым. Амен. Видение прекратилось. Очень сильные переживания. Пусть Господь благословит вас. Да благословит вас Господь. Слава нашему Всевышнему Творцу. И я молю Тебя, Отче, о том, что Ты дал сейчас пережить мне это соприкосновение
с твоим ветром смирения, который весь горел в рубиновом окрасе, имел полнейшее присутствие твоих рубиновых камней, твоего рубинового цвета, цветов смирения. Пусть этот ветер смирения, он захватит тех, кто искренне вошел в этот пост. И глубина твоих откровений, глубина твоего водительства пред лицом твоим, водительство твоего Святого Духа, она досойдет на каждого брата и сестру. Во имя Иешуа, Царя Славы. Братья и сестры, я вижу сейчас в духе, как тот ветер, который захватывал меня с благословенной сестрой, как он захватывает сейчас многих из вас. Некоторые из вас даже будут чувствовать, как этот ветер, он просто начинает их обжигать. Входите в плоды смирения. Бог да благословит вас. Во имя Иешуа, Царя Славы. Аминь.